Читаем добротолюбие. Бывает, что иной, исполняя видимо заповедь, внутренне рабствует страсти и злыми помыслами губит благое дело. Допустив в себе начало греха, не говори: «Он не победит меня», ибо насколько ты допустил его, настолько уже и побежден им. Все рождаемое зачинается малым, и, будучи мало-помалу питаемо, возрастает. Ухищрение греха есть многоплетенная сеть. Кто, запутавшись в ней отчасти, вознеродит о том, тот скоро затягивается ею всесторонне. Преподобный Марк Подвижник.